Здравствуйте, дорогие мамочки! На связи Светлана Тихолаз и моя онлайн-школа «Жизнь без аллергии». И сегодня мы говорим о лечении вирусных инфекций, как сделать так, чтобы не навредить ребенку и не нарушить его иммунитет. Какой же самый частый симптом беспокоит маму при вирусных инфекциях? Это мучительный, надсадный, частый сухой кашель у ребенка. И какую ошибку совершает мама? Чаще всего они дают ребенку муколитические препараты, препараты, снимающие бронхоспазм, и еще хуже, когда они дают детям ингаляционные топические глюкокортикоиды, что категорически противопоказано и может нанести ребенку непоправимый вред его здоровью, так как просто при вирусных инфекций нет точки приложения для использования этих препаратов, так как в верхних дыхательных путях у нас нет мокроты, которая применяется, которая появляется при бронхитах и пневмониях. Вот когда используются эти муколитики, ингаляционные глюкокортикоиды и так далее и тому подобное. А что мы видим в наше время, когда Берадуал, Пульмикорт, Добусамид льется просто рекой, совершенно без показаний? О чем нам говорят клинические рекомендации? Как при вирусных инфекциях, при инфекциях верхних дыхательных путей нужно лечить кашель. Оказывается, нужно создать ребенку просто комфортную домашнюю атмосферу. Воздух, который дышит ребенок, должен быть увлажнен, и ребенку для того, чтобы снять вот этот мучительный, болезненный, сухой кашель, нужно давать теплое питье, дробно, в виде воды, соков, компотов, в любом виде. И это снимает этот мучительно сухой кашель, и больше ничего ребенку давать категорически не нужно. Помните об этом, обучайтесь, подписывайтесь на мой канал для того, чтобы быть грамотной мамой и не навредить своему ребенку.